Ой, моя любимая лестница. Я сегодня с нее слетела. Вот с третьей ступеньки, вот где белка сидит. Короче, она немножко под углом, эти ступеньки. Ну, короче, сейчас все расскажу. Если бы не эти лапти, наверное, все, капец, ногу бы сломала. Они это самые такие специальные, как это сказать, но они очень устойчивые, они ортопедические. Так что скажите, люди добрые, большое спасибо этим моим тапочкам. Только я на работу, но и Фоксик тоже на работу собирается. Ну, в общем, это... Я ж сегодня, честно, я подуставшая уже так конкретно с этими дополнительными работами, сменами. Очки упали. Это самое. Я ж подуставшая уже так конкретно, потому что тогда поработала вместо 2 выходных 1, тогда вместо 3 выходных 1. Вот, в общем... Так сказать, я так конкретно подустала. Еще и людей очень много. Ой. И когда сегодня спускалась, забыла на подзарядке мобилку свою. И спускалась, значит, с этого самого, с лестницы. Я не знаю, что это было. Ну, короче говоря, с 3-й ступеньки нога как-то соскользнула под углом. И я одним шагом через 2 ступеньки плюхнулась ногой правой на пол. И первая мысль, которая мне пришла в голову, знаете какая? Что это не то, что первый звоночек, а что я могла ногу сломать. Думаю, вот это мне этот звоночек-то отзвонил. В общем, я была в таком шоке. Меня как дало вот это все в голову. Думаю, блин, если бы я шла босиком или в носках, то уже все. Прощай, работа. Я думаю, Оксана... У тебя не то, что ангел-хранитель, я не знаю, прям целая ватага этих ангелов-хранителей, которые мало того, что меня пронесли через эти 2 ступеньки и поставили на правую ногу, да еще поставили меня ровно, что я ее не вывернула, не сломала. В общем, короче, мне как дало в голову. Я на той ступеньке вот так вот села, откинулась, думаю, твою дивизию. Ё-моё, в общем, пришла к выводу, что это мне посыл, что работать надо меньше, а отдыхать больше. Не хрен браться за чужую работу. Потому что, знаете, как говорят, что если человек начинает заболевать, что если человеку уже дается какая-то болезнь, это предупреждение о том, что ты делаешь что-то не то. А я слишком много работаю. И не потому, что в плане того, что хочу прям всех денег заработать. Нет, не хочу. Я хочу работать столько, сколько мне положено, и не больше. Потому что работа тяжелая. Думаю, но если... извините меня, уже что-то ломается или на грани того, то это уже я конкретно иду не в ту сторону и не теми методами, не тем путем. В общем, меня это дольше рассказывать, чем вот это объяснять, что со мной случилось за каких-то вот буквально 30 секунд соскользнула, упала, на ногу встала и обратно на ступеньки плюхнулась. В общем, я пришла к выводу,
что не тем путем я иду, не туда я иду. Вот такие у меня страсти. Голова еще до сих пор такая, как бубен. У нас со вчерашнего дня машинка тут лежит. Не знаю, как он туда или она туда съехали. Но уже второй день лежит. Снежок у нас практически, дождем его смывает. Вот температура +3. Будем надеяться, что новой порции снега не выпадет. В общем, в любом случае, раньше ездила 70, сейчас буду ездить 60. Вот. Так что, мама, не волнуйся, я медленно и печально, как в том анекдоте. Говорит, Сарочка, давай мы с тобой займемся сексом. Пришел любовник к этому самому, к женщине, к вдове, который только-только вышел, умер муж. И он говорит, Сарочка, отстань, Мойша, мой муж покоится в гробу. Ну, дорогая, ну давай мы займемся с тобой сексом. Ну что ты, ну как можно еще... Не остыли следы мужа моего на этой земле, а ты мне предлагаешь. В общем, он ее уговаривал, в конечном итоге говорит, Сарочка, ну мы будем медленно и печально. В общем, я еду медленно и печально. Ой, блин, ну голову мне сегодня так конкретно снесло с этим полетом с лестницы. Так что... Как говорят, оговорочка по Фрейду, что-то не то ляпнул. У меня оговорочка, вернее, случай такой, звоночек такой. Динг-дон. А здесь у нас метров на 50 повыше. И снежочку чуть побольше. Буквально неделю назад дозревали. На улице уже снег лежит. Такое все красивое, желтое, зеленое, белое. Вчера еще осень. Сегодня все белое. Конечно, смоет это все. Это ежику понятно. Но все равно. Одна и та же дорога, а разные уже краски. Я поняла.
не звоночек был. Это, блин, был колокол. Я бы даже сказала набат. Ой, очень хочется надеяться, чтобы у меня завтра был выходной. Во всяком случае, по графику он стоит выходным. Потому что что-то... А моих 19+ не хочется ноги ломать. Я вам серьезно говорю, как-то даже мне аж волосы дыбом в холке стоят. Конец осени.